Всем привет! С вами снова семья Коневых. Я Дмитрий Конев. Сегодня мы покажем, как разводить костер с помощью огнива и березовой коры. Для разведения костра огнивом нам нужна вот прям такая маленькая вот кора, тоненькая и сухая очень, которая даст нам пыль, ну, по большому счету труд. Вот прям маленькие вот такие вот самые верхние слои коры снимаем. Вот это не очень уже подойдет, то есть нужно именно прям вот верхний слой, который самый тоненький и самый сухой. Значит, тут мы собрали такую кору, как видите, она от нее вот идет пыль, если потереть даже, вот видите, пыль летит. Видно, нет? Вот, то есть мы сейчас ее потрем, эта пыль и будет труд, она должна от огнива быстро загореться. Для разведения костра мы уже заранее приготовили крупную кору, которая будет давать основной огонь, кору помельче, которая загорится уже от трута нашего, и хворост для поддержания огня, и в дальнейшем мы уже будем кидать туда дрова. Обязательно нужно огородить место для костра, чтобы огонь не ушел дальше. Сейчас мы подготовили основание для нашего трута. То есть здесь у нас березовая кора, которую мы сразу подожгем, а вот эту мы сейчас вот так вот сюда начешем. Вот эта пыль, она нам и нужна, в принципе, в качестве трута, потому что она должна вспыхнуть сразу же. Значит, ложим на основу нашу березовую кору, которую мы натерли. Сюда ложим остатки и сверху насыпаем нашу пыль. Значит, огниво у нас состоит из вот такого стержня. Собственно говоря, это такой же, как используется в зажигалках, кремний, он дает искру. Для этого используется любой кусок железа, допустим, да, либо нож. Образующиеся в результате трения искры, они уже зажигают основу для нашего костра, то есть наш труд, который мы натерли, а именно березовую кору. Кроме березовой коры можно использовать какую-то смолу там или сгоревшую обугленную тряпочку, также угли, в общем все сухое, что может быстро разгореться, то что и называется труд. И тот же трутовик, который мы ранее показывали, значит, он также может использоваться как труд, то есть он от искры вполне хорошо загорится. Сейчас первый раз попробую зажечь костер от огнива. Честно, до этого не делал. Нет, так дела не пойдут. Не так все просто, как казалось бы. Все потухло. Ни в какую. Оказалось, не так просто. Все палец стер об эту железяку, блин. Зато виды красивые. Есть. Теперь нужно срочно кору поджигать. Потухло все. Твою ж мать, а. Так. Кучка мерзопакостная. Че разлетелось? Хорошо, что есть зажигалка. Все, развели. Получилось. С 56-й попытки. Отлично. Вот так, с помощью трехэтажного мата, страданий и использования ножа, в итоге мы все-таки разожгли костер с помощью огнива.